Привет. Давай, как тогда, в 17. Ты забираешь меня из дома, я в желтом дурацком пальто. Заговорчески покупаем вино на какой-то заправке. Продавщица за засаленными лямками спрашивает: вам уже есть 18? И мы, не переглядываясь, а то. И затем на пляже под свист то ли чаек, то ли море. Целоваться до онемения языка и принятия, какие же мы все-таки красивые. Забываться под фальшиво спетые песни на гитаре и друг другу шепотом признаться, что никогда не были такими счастливыми. Не думать о том, каким бы вышел брак, совпадают ли интересы и всякие семейные ценности. Просто смеяться над всем, а затем умиляться этой подростковой необыкновенности. Касаться кожи, целовать запястья и чуточку замирать от того, что это все за правду. Привет. Давай просто всегда быть такими глупыми и счастливыми, как тогда. Мы ведь ни чуточку не изменились в самом главном. Правда?